дубик. А что у нас сегодня варится-то хоть ев? Мы варим куриный суп. Картошка уже там плавает. Ножка куриная плавает. Супик тут уже приготовлен. Так, а здесь у нас что? А тут заправочка для куриного супа. Морковка с капусткой и с луком. Так что сегодня у нас будет куриный суп на завтрак. Фу, на завтрак. Слушайте меня больше. На обед. Ты чем занимаешься? М? Так неправильно, одевай хорошо. Смотри, какая штука у нас летает в саду. Такая большая бабочка. А думаете, где мы? А мы в саду сегодня вечер проводим. Жгем костер. Костер-то наш видно? Костер видно, тебя не видно. Меня не видно, но я, значит, тут где-то. Да, вот это у нас костер. Мы решили пожечь старую траву. Да. И вришки. А что делать-то, да? Надо. Надо. Весной потом прибираться хоть меньше, правда? Тебя вообще не видно, так что можно тебя не снимать даже. Снимайте этот костер просто. Ну вот тут видите. Костер. А вот так. На фоне костра. Ну, чуть-чуть видно немножко твои очертания лица. Очертания лица? А Да. потому что я вся в черном, да, без этого. Да. Мы сейчас немножко пожгем. И все. Потусим, да. Погреемся у костра, так Погреемся скажем. около костра, да. Воздухом подышим. А сейчас хоть когда приезжай, да, все темно. Да. Потом уже становится-то. Да. Так что... Сегодня вроде ясно, да, в небе. Звезды. Не знаю, видно ли звезды. Не видно звезд-то. Не, наверное, камера не передает. Немножко видно только звезды. Ничего не видно стало. Вот видно немножко. Вот. Слушай, а так горячо тут стоять-то, у меня уж это, ноги греют так прекрасно. Костерочек-то. Ага. Погреться, так сказать, у костра. На ночь глядя. На ночь глядя, да. Не спится нам, да? Ну, сейчас всего лишь 8 часов вечера. 8 вечера, а на самом деле очень даже темновато, да? Да. Так что уже, все. Все уже, осень. Да, осень, лето ушло. Осень. Иди-ка руки погреем мы с тобой. Иди Сентябрь ручки погреем. месяц. Ручки погреем. Вот сюда, вставай греть ручки. Вот. Ручки будем греть вот так. Как в сказке 12 месяцев, да? Вас не видно. В общем, всем спокойной ночи. Всем пока. Куда пойдем мы с тобой? Куда мы с тобой пойдем? Спать мы сейчас пойдем.